поющий яркий май. И приветы в русском вальсе сквозь года. Помни, сердце не забудет никогда. Легко, вдохновенно и смело солдатский вальсет отзвучал. И Лена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл. Давай с улыбкой счастливой гармонь свою к сердцу прижал. Как будто он волжский вид разлив, как будто Россию обнял. Помнит Лена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. И приветствие в русском вальсе сквозь года. Помни, сердце не забудет никогда. Над Леной седой и прекрасной плыл вальс полон грез и огня. Звучал он то нежно, то страстно, и всех опьяняла весна. Весна 45-го года, как долго Дунай тебя ждал. Вальс русский на площади Веды спасен, солдат на гармонии играл. Помнит Лена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. И приветствие в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. И приветствие в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. В далеком 45-м наши прадеды поставили победную точку в Великой Отечественной войне, которая явилась жесточайшей борьбой за освобождение Отечества, за мир во всем мире. Нынешнее поколение выражает глубокое почтение павшим в боях за Родину и всему героическому фронтовому поколению. Мы благодарны ветеранам за мир и свободу, которые те подарили нам, героически жертвуя собой. Пятого года, как ждал тебя синий Дунай, народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад, на старой израненной в битвах гармонии вальс русский играл на солдат. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венце в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Легко, вдохновенно и смело солдатский вальсет отзвучал.
сирена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой гармонь свою к сердцу прижал, как будто он волски видел разливы, как будто Россию обнял. Помнит Вена, помнят Алипы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихрь велся в русском вальсе сквозь года, помнит сердце, не забудет никогда. Над Веной седой и прекрасной плыл вальс полон грез и огня. Звучал он то нежно, то страстно, и всех опьяняла весна. Весна 45-го года, так долго Дунай тебя ждал. Вальс русский на площади Вены свободных солдат на гармонии играл. Помни, Вена, помнят Алипы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихрь велся в русском вальсе сквозь года, помнит сердце, не забудет никогда. Помнит Вена, помнят Алипы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихрь велся в русском вальсе сквозь года, помнит сердце, не забудет никогда. Еще одна весна пришла за вешним солнцем следом. В который раз любимая страна встречает этот праздник, День Победы. Так пусть он входит в каждый дом, и радость к людям с ним приходит следом. Мы поздравляем вас с великим днем, с днем нашей славы, с днем Победы. 9 мая 1945 года залпы из тысячи артиллерийских орудий возвестили об окончании Великой Отечественной войны. 22 июня 1941 года и 9 мая 1945 года разделяют 1418 страшных дней и ночей, когда сутки казались длиною в целую жизнь. Остались позади времена тяжелейших испытаний, но боль нашего народа и гордость за мужество и героизм навсегда вошли в историю Беларуси и стали ее неотъемлемой частью. Что такое война? Это бесстрашие защитников Бреста. Это 900 дней блокадного Ленинграда. Это клятва панфиловцев, ни шагу назад, за нами Москва. Это добытая огнем и кровью победа под Сталинградом. Война – это подвиг героев Курской дуги. Это штурм Берлина. Это тяжелая работа тружеников тыла, мучеников, узников, концлагерей. Это память сердца всего народа. Нет, ни нам, ни нашим детям забывать об этом нельзя. Забыть прошлое, забыть уроки войны, значит предать тех, кто не щадил жизни ради нашего будущего. Память – это победа. Победа, которая вышла из огня. Память – это солдаты. Рядовые и генералы. Пехотинцы и матросы. Танкисты и летчики. Память – это раны. Раны зажившие, но все время открытые. Память – это обелиски. Памятники воинам, безымянным и известным, фамилии которых высечены на границе. Память – вечный огонь, символ славы и чести. Тем, кто недорогому поедет в юбиляр. Память солдатам, пропавших без вести. Тем, кто за жизнь, свою жизнь.
Роща под горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только двое из 18 ребят. Как много их друзей хороших лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда. Он не забудет, не забудет атаки яростные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Над нами мессеры кружили, и было видно, словно днем. Но только крепче мы дружили под перекрестным арт-огнем. И как бы трудно не бывало, и верен был своей мечте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Незнакомого поселка на безымянной высоте. Мне часто снятся все ребята,
друзья моих военных дней. Землянка наша в три наката, сосна сгоревшая над ней, как будто вновь я вместе с ними стою на огненной черте. У незнакомого поселка на безымянной высоте, у незнакомого поселка на безымянной высоте.